цель поста, прежде всего, это, конечно же, примириться с самим собой, примириться с окружающими, примириться с Богом. Это достичь особого такого благодатного состояния души, это сотворить над собой работу внутреннюю, чтобы стать лучше, добрее, светлее. Пост, он всегда должен приносить плод. Это не просто прожитые какие-то дни по календарю. Это время, когда ты во многом уходишь от внешнего ради того, чтобы поработать с внутренним. Для этого и мы удерживаемся в пище, удерживаемся в веселениях, больше времени посвящаем молитве, богослужениям, больше времени посвящаем пересмотру своего характера, выявляем свои ошибки, анализируем их, исправляем и не желаем их больше повторять. И Время Великого Поста ⁇ это наиболее благоприятное время, потому что тысячи, сотни тысяч людей сейчас все единодушно, единым сердцем постятся ради Бога. И цель Поста ⁇ это угодить Господу. Это наша маленькая жертва. Это добровольная жертва нашего сердца. И даже отказ от пищи, как в основном... Больше всего люди к этому сводят пост. Это тоже делается ради Господа. Что тот, тот обычный ритм жизни, который нам привычен, даже тот обычный рацион, он сейчас от нас э, далек, умален. И э, мы хотим, чтобы душа все-таки стала Госпожой над телом. А именно, мы не хотим проявлять... Гордыню, раздражение, осуждение, но мы не хотим это проявлять не только именно в эти дни, а всегда. Но для того, чтобы достичь результата, надо всегда тренировка, постоянная тренировка. Поэтому сейчас особое время тренировки для души.